Ну а теперь сейчас переключим, попробуем, услышим, как работает FM-диапазон. Значит, повторюсь, УКВ-блок, УКВ, он перестроен на, на УКВ-диапазон. Ну и еще, еще общие. вот этот зеленый глаз, э, лампа индикаторная, э, значит, флажок реагирует на максимальный прием станции. Если лепестки сужаются вместе, значит сильный прием хороший. Если расходятся, значит слабый прием или мимо станции. Лампа работает на диапазонах всех. Длинные, средние, КВ1КВ КВ, КВ и УКВ. Когда включаешь проигрыватель, лампа автоматически отключается. Вот, отключается. Так что, чтобы не подумали, что она не рабочая. Она работает, только не работает, когда включен проигрыватель. Ну, для экономии ресурса лампы. Для того, чтобы не выгорал люминофор, вот этот зеленый, чем покрытая лампа на диске, для продолжения срока службы лампы, вот ее отключают. Это завод так предусмотрел. Вот когда у включаем, она зажигается. Так, ну, у КВ, ФМ, чтобы работал, э, я даю вторую антенну в комплекте. Вот эта черная антенна включается вот тут, где написано Диполь. Я Диполь убрал, он тут не нужен. И включается она на верхнее гнездо. То есть КВ-1, КВ-2, КВ-3 на вот это гнездо, где буква А. А эта антенна на верхнее гнездо. На нижнее работать не будет, только на верхнее. Ну, это вход, дополнительный вход на усилитель низкой частоты. Это выход на добавочный громкоговоритель. Тоже работает. Так, у включили антенну, поворачиваем. И вот она. Будем сейчас пытаться ловить станции. Кто бы нас мелодикро? Скажи себе, так, с прекрасным окрасом золота. Национальный онлайн кинотеатр Sweet TV. Радио У нас в городе принимают всего 6 станций. Из них 4 нормально, 2 так себе. Ну, в машине хорошо ловит на улице, а тут ну, 4, а так 6 всего станций. В больших городах, типа Одесса, Днепр, там Харьков, особенно Киев, там одна возле одной станции, очень много. А у нас всего 6.

антенною поігратися. Так качество лучше, так хуже. То треба знайти оптимальне положення антенни. Тут полтора метра провод, Якщо мало чуть-чуть І знайти найти вот положення, щоб положение, оно не було менше помех. А так все працює. Еще на качество приема АФМ влияет LED светильники. Вот когда LED лампочки. Особенно, вот если еще куришь Айкос, он дает тоже э, помехи большие. Вот эта электронная сигарета. И, ну, плюс LED-лампы. Если их все потушить, то качество увеличивается, ну, прилично, скажем так. Ольга Броварський район привіт дівчаткам мережево перемоги які зараз не